Великая рэп-битва. Куки против Тигры. Тигра, мне кажется, они нас не понимают. Мне тоже так кажется, Куки. Давай включим переводчик. Может, хоть так они нас поймут. Всем привет, меня зовут Куки, мой брат Тигра. Я сегодня одержу победу, чтобы ему стало обидно. Ведь все знают то, что я лучший котик на ютубе. Куки номер один, шоу рулит, а правильно в коробке курит. У моего хозяина подписчиков больше, я самый красивый, хоть у кого спросим. Куки самый лучший, тебе не жизнь победит. Просто знай, что при тебе никогда не ты нападаешь на своего хозяина, пытаешься убить. Я такого не творю, Тигра, тебе не жить. За право лучшего кота боремся ты и я, но все знают, что по праву тут победа моя. Тигра в деле, Куки, на меня не нарывайся. Я на многое способен, лучше меня опасайся. Я в два счета не напрягшись, легко одолею тебя. Мой хозяин Брайан лучше, и он обгонит тебя. Тигра лучший кот по праву, я красивее тебя, славно. Ты тут проиграл, лучше Куки сдавайся, никому не нужен. Я быстрее сливайся, это последние строчки, и мы заканчиваем этот батл. Вы должны проголосовать за меня, ребята, ведь я лучше, это правда. Ну что, Тигра, как думаешь, они поняли? Да, Куки, думаю, поняли. Надеюсь, они поставят лайк и наберут 5000 лайков на этом видео. Ведь мы же милые котики. Ради нас и лайки не жалко. Ну все, Куки, пока. Посмотрим в голосовании, кто выиграл. Пока.